Всем привет! Это канал Кэт, с вами Снег. Что делать? У нас там горит костер. Я не знаю, что делать. Сначала у нас случились небольшие неполадки. У нас просто само отключилось все. А сейчас там просто бумажка вот здесь застряла. И там Маргуша, Машка ее подогнала туда и все. Сейчас мы будем кидать вот эту бумажечку. А кто там? Стой. Не надо полностью. Смотри. Вот смотри. Не надо. Силу Просто бросаем. А я посмотрю, что там есть. Кажется, огонька мало становится. Надо что-нибудь сухое оборвать. Давайте оборвем что-нибудь сухое. Будем бросать это вон туда. Потому что это сухое. Итак, ребят. Оборвали листочки сухие и бросаем туда. Итак, ребят, больше Дмитрия с нами не будет. Сейчас покажу, какого Дмитрия. Димон, пока. Ой, вон он, вывалился. Димы больше нет с нами. Я быстро. Ой, ворота уже закрыты. Блин. Что нам еще такого туда? Дзынь. Что? Потом. Давайте поищем ту. Что еще можно? Ой. Затопчемся. Все. Шучу. Ладно, пробираемся. Мы ничего не нашли, кроме соломинки. О, нашли. Так, еще соломка. Еще. Ой, да. Ой. Бежим! Итак. Вот соломка еще. Ой, спасибо. Итак, Сейчас вы встали на бумажонку. я знаю. Так. Прощай, Надежда. Надежда, Надечка. До свидания. Надечка. Нади больше нет с нами. Так, я пошла на второй этаж быстро. Я пошла в дом быстро. Я. Нам нужна еще бумага. Огня мало. Вон там он ветки сухие покидай сюда. Где? Да вот она кучка лежит. Вот. Ага. Вот это? Ух, смотрите. Раз, два, три. Ух ты же. Тихо, не упади. Вот это красиво. Вот она еще тут. Сейчас еще добавим. И будет вообще шикарно. Ой. Мешают. Сейчас еще побольше огоньку будет. И опа! Ты пропустила самый большой огонь. Забираем сено! Сейчас прогорит.
А как ты это сдвинешь теперь? Сейчас прогорит. У тебя один дым только. А я чуть туда не свалилась, кстати. Оу. Там огонь не потух. Дом Путина горит. А, Путин, спасайся. блин. Нет, Путин, живи. Прогорит! Быстрее назад! Прогорает. Если что, мы потушим эту землей. Добавляем сено, добавляем сено. Вот это самый большой огонь, да? Нет, еще не все. Гигантский. Тогда был еще больше. Дом горит. Ой. Ну куда ты кидаешь? Убирай быстрей. Да? Точно. Ой. Маленький костерчик. Ой. Поближе сделаю. Ой. Жесть. А тут вот палочка. Палочку тоже надо кинуть туда. Если понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Кстати, я не знаю, что дальше выйдет. Ладно. Мы что-нибудь придумаем, что дальше выйдет. Да, в общем, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем удачи и пока-пока! Пока-пока!